Иисус сказал им в ответ: заблуждаетесь, не зная Писаний, ни силы Божьей. Вы понимаете? Для того, чтобы не ходить в заблуждении, нам необходимо знать Писание, но не только. Нам нужно знать и переживать Его силу. Нам нужно не только духовное переживание, но нам нужно и Писание. Если мы выбираем что-то одно, друзья, Иисус сказал: вы заблудитесь, вы потеряетесь. Нам нужно и то, и другое.